Всем привет! Это очередная часть ремонта Camry, 4-я, про грунтование. Значит, вот на двери было по касанию царапины, да, черкаш был как бы. И для того, чтобы проявить нам неровности какие-то, нужно шпатлевать или нет, 240-й наждачкой, сейчас на среднем шлифблоке я проверил поверхность как бы, да, и убедился в том, что реально мятин нет. Вот, там надо будет чуть-чуть пару царапинок подшпатлевать, пару сколов. И на этом там, ну, как бы с дверью практически эпопея закончится. Так, берем 320-ю наждачку и под грунт обрабатываем полностью все поверхности, ну да, все поверхности, которые будут грунтоваться. Вот, но желательно не залазим на те зоны, которые не будут грунтоваться. То есть 320-ю, ну, на серебре, в принципе, ее перебить там довольно-таки, ну, не тяжело. Ну зачем лишний раз там работу какую-то выполнять? То есть матируем 320-й сейчас только те зоны, которые будут идти под грунт. Ну, можно чуть дальше, конечно, потому что резкой границы грунт тоже делать плохо. Как бы я матую чуть дальше, чем это надо, потом заклеиваю с запасом, и когда грунтую, уже самим грунтом до границы там, валика или скотча, или газеты на отворот уже не дохожу. Получается такая зона плавного перехода, и грунт потом меньше рисует на краске, когда обрабатываешь, то есть можно границу не дотереть там или еще что-то, он может рисануть потом.
берем кусочек красного скотч-брайта и внутри проем в труднодоступных местах, как вот углы, там, да, повороты всякие. Там еще раз обрабатываем полностью, чтобы у нас не оставалось никаких глянцевых мест. Вот, дотираем, обрабатываем, плюс еще самим скотч-брайтом красным перебиваем риску от наждачек от разных, там, которыми обрабатывались шпатлевки. Так, ну вот приблизительно машина под грунт готова. Замотована у нас где фара, где лючок, все замотовано. Вот кроме точечки вот этой сварной, что-то она поблескивает зараза. Сейчас мы ее тиранем, ладно, красным скотч-брайтом ее тираном, но как бы лучше ее дотереть. Дверь вот так вот у нас сделана по вот эту вот часть, как бы, да. Вот. Будет краситься чуть больше половины. Постараюсь не дотянуть я до той двери, чтобы не было у нас перехода цвета. Но как бы я не старался, у меня там он то вот здесь скол я подмазал. Вот здесь там были скольчики, царапинки. Здесь вот я подшпатлевывал. Здесь царапины были. То есть как бы все равно, как я не стараюсь, как бы пришлось. Я и наверх не хотел вылазить. Здесь скол был огромный. Чем-то ковырнули, аж смятиной. То есть он даже шпатлевка видно, сколько ее осталось. Она лежит как бы. Вот, ну и проем у нас готов. Проемчик. Сейчас буду его оклеивать, вот про вот это вот ребрышко под грунт. Будем грунтовать до самого низа, до сюда, вот по эту линию. Внутри то, что скотч-брайтом прошелся, вот это вот. Герметик тут, слава богу, целый, перекладывать его не надо. Он остался полностью целым. Вот. Ну все, сейчас оклею, буду грунтовать. Ну вот так я оклеил под грунт. Короче, замучился нафиг, потому что мне надо сразу. Вот так вот, короче, у меня лючок, ручка, где фара, низ, все заклеено. Здесь я сделал так, чтобы у меня вот открыть, у меня внутри все заклеено, короче. Вот вся дверь, окна. То есть я вот этот проем здесь грунтую. Вот. И так вот оставляю это все сохнуть. Здесь я неаккуратно заклеил как бы вот эту часть, но потом, когда уже под покраску, здесь чисто скотчем буду всю этот проем проклеивать, чтобы можно было прокрасить внутри, закрыть дверь и покрасить снаружи. Чтобы покрасить, короче, проем и дверь, не снимая двери. В общем, вот так вот это все выглядит. Приблизительно. Так вот это все выглядит. Пленку, ну, сначала оклеиваю газетой, потом беру пленочку, просто под газету подсовываю, и все. И все готово. В общем, вот так вот у меня эта деталь. И у меня еще здесь на улице буду грунтовать. Вот так вот кусочек бампера оклеиваю. Здесь уже праймером по пластику из баллончика пшикнул, где протирчики есть до пластмассы. Сейчас осталось загрунтовать только. Ну что, первый слой праймера. Блюлик светлый 4:1. Здесь 15% разбавителя. Готово. Дверку. Что волос попал.
как-то так. Так, теперь дверь мы открываем полностью. Вот я нанес второй слой. Кое-где видно вот пятнышко, например, короче, второй слой я не прям везде, а там, где проблемные участки, немножко побольше вот еще подзалил. Там, где вот царапки, там точечки, может быть, какие-то поры там чуть-чуть оставались. Если где-то что-то проглядывает, то чуть побольше наносим порозаполнителя. Также вот загрунтовано крыло Toyota Camry и загрунтован проем. Проем у нас загрунтован. Ну, бампер давайте покажу уж. У нас пошла такая пляска. Чуть, наверное, не видно будет, ну ладно. Вот у нас бампер. Вот так вот. Вот так вот он у нас блестит. Весь блестит. Весь горит. Второй слой на бампер больше точно не буду лить. Потому что много праймера. Ну, в принципе, он сточится, но все равно на пластике плохо. Много праймера. Он уже гнется, как бы там что-то нажмут, ткнутся или еще что-то, чтобы не лопнул. Много лить нельзя.